Итак, что у меня осталось? Радио. Милейшая вещь, мне кажется, очень полезная на каждый день. Прослушивание онлайн радиостанции, то есть то, чего в андроиде нету, но в принципе то, чем можно и стоит бы, многим людям пользоваться. Единственный момент, который я обнаружил если, если начинается буферизация и по каким-то причинам она не проходит, из этого состояния программу вывести невозможно. Обратите внимание. Booking, booking App. Мало городов, мало объектов, но очень тщательно проработана функциональность, очень тщательно все продумано. Гладенько, чистенько, то есть плюс за качество разработки. Парк Дроид. Мне кажется, та ЛБС, которая больше всего удалась, то есть интересная идея, неплохо работает, и что самое главное, интегрирована с системой оплаты за парковку. Мобильная парковка – это система с дурным абсолютно интерфейсом, и если ее здесь удалось довести до рабочего состояния, то это очень здорово. Rescuer. Ну, есть пара полезных функций, тот же фонарик, та же мигалка, которые ну, иногда могут пригодиться. Пусть будет. Тариф план оптимайзер. Я очень много пишу всяких, всякой аналитики тарифных планов и как раз вот самый главный вопрос для абонента при выборе тарифа, то есть как он реально разговаривает. Люди, как правило, не понимают, какой у них на самом деле профиль. Вот эта штука позволит померить. То есть я ее, скажем так, статистики по ней еще не набрал, но Оставил, посмотреть, разберу, наберу. ВК-плеер. Шикарная, мне кажется, идея. Великолепно, великолепно вот, ухвачена потребность аудитории, то есть молодежь очень много слушает с, контента с ВКонтакте. Это все очень здорово ухвачено, очень здорово реализовано. С другой стороны, вот такой вот огромный пакет вопросов по авторскому праву. Вот, насколько это все легально, насколько это все под... как бы со стороны ВКонтакта, со стороны правообладателей, ну я думаю, мы эти вопросы оставим на потом. Программа у меня остается. А, а сложно не сказать <свят> ВикиГид. ВикиГид тоже интересная очень энциклопедия по достопримечательностям в городах Украины. Тоже из всего класса вот таких вот приложений лучше всего сделано. Оставляю на поиграться. И последняя программка, которая у меня остается, в СИС-100. Как автомобилисту мне такая информация интересна, полезна. В принципе, база не полная, но такая достаточно, как бы сказать, comprehensive. Единственное, чего не хватает, не хватает поиска по категориям. То есть, ну, предположим, мне нужно найти э, моториста в районе там станции метро Бориспольская. Поиска там такого я не нашел. Если доработаете, буду благодарен. Ну, пожалуй, все. Спасибо. Ждите награждения.